секунд бег оставляет в душе следы. Много вспомнить могу лет, как на свет появился ты. Не давал до утра спать, на руках засыпал тогда. Я одно лишь смогла понять, что люблю тебя навсегда. Не давал до утра спать, на руках засыпал тогда. Я одно лишь смогла понять, что люблю тебя навсегда. А потом ты чуть-чуть подрос, и не стало вдруг тишины. За вопросом другой вопрос, и ответы скорее нужны. Как любил ты тогда играть, как учился считать до ста. Я тебе говорю, как мать, я гордилась тобой всегда. Как любил ты тогда играть, как учился считать до ста. Я тебе говорю, как мать, я гордилась тобой всегда. Ты уходишь в большую жизнь, ну а близких ты не забудь. Гордым мужем теперь зовись и достойным жены будь. Цели в жизни себе ставь, добивайся всего сам. Я одно лишь хочу знать, что Господь помогает вам. Помогает вам. Если любишь, сынок, люби. Если хочешь детей, роди. Только знай, что семью свою создал ты, и ее сбереги. Торжества и шага к жизни новой хочу напутствие свое вам передать. Запомните, что может ранить слово, но слово может также исцелять. Порой простая белая ромашка умеет настроение поднять. И незачем тащить обид вчерашний печальный шлейф. Учитесь же прощать.
решение вместе принимать умейте. Хоть это будет просто не всегда. Друг друга берегите и жалейте. Цените главное, все прочее – вода. Доверие – вот ласковое море. Хочу, чтоб в нем купаться довелось. Порою истина родиться может в споре. Не дай вам Бог, чтоб не дошло до слез. Пусть будет и достаток, и здоровье, детишек, смех пусть в доме зазвучит. Жена проснется, а у изголовья подарочек в коробочке лежит. Или разбудит мужа запах сладкий, любимых блюд и сладких пирожков, и на хозяйку он взглянул украдкой, придет поцеловать ее без слов. Желаю, чтоб родных не забывали. Мы вам всегда готовы помогать. Как вы родителей по жизни уважали, так вас и дети будут уважать. Как мать, я от души вас поздравляю. Все, что искали, найдено уже. Пускай любовь дорогу освещает, и будет мир и счастье на душе. Дорогие дети, я открываю эту бутылку шампанского в честь рождения вашей семьи. Хочу пожелать вам чистой любви, взаимопонимания. Берите свой семейный очаг. Дарина, тебе желаю женского счастья. Тёмыч, тебе постоянной эрекции. В результате красивых и здоровых детей, наших будущих внуков. Хотелось бы быть в этот счастливый для вас момент рядом, но я моряк дальнего плавания, сейчас в рейсе. Мы скоро встретимся. Всех люблю и целую. Дорогой мой внук Артём, поздравляю! В день твоей свадьбы я скажу, твою невесту одобряю, с любовью на нее гляжу. Пусть Бог вам даст любви прелестной и много беззаботных дней. Ну а красавица невеста пусть будет внучкою моей. Дорогие внуки Артём и Дарина, желаю вам жить долго и счастливо вместе в духовном и телесном здравии. В достатке, в радости, взаимопонимании, в мире и согласии. Берегите друг друга, будьте счастливы, совету вам да любов. Целую вас и благословляю на долгую и счастливую жизнь. Привет, Даша и Артём. Хотим вас поздравить, конечно же, в этот знаменательный день с вашим бракосочетанием. Пожелать вам, конечно же, семейного счастья, самое главное – здоровья, взаимопонимания, душевного умиротворения, чтобы вы всегда друг друга дополняли. Любви вам, доверие – самое главное, потому что в отношениях без доверия никак. Благополучия, всего-всего самого хорошего. И, конечно же, деток, радуйте друг друга, любите друг друга. Всего-всего вам. Любите друг друга, нас не забывайте, несмотря на то, что, конечно же, была у нас большая компания, мы в разных городах, но все друг друга помнят, есть очень много моментов, которые можно вспомнить. Мы вас обязательно помним, обняли крепко, целуем. Еще раз с днем вашей свадьбы. Ну и, конечно же, всего-всего самого вам самого наилучшего. Хорошего вам дня, всего доброго, пока. Привет из Рубежного! Привет из Рубежного! Дорогие Артём и Даша, у вас сегодня день особый. Так будьте счастливы всегда. Пусть будет светлая дорога, пусть будет дружная семья. Храните чуткость, нежность, ласку, душевный трепет первых встреч. И кольца те, что взяли в руки, сумейте до конца сберечь. Пусть все сбудется, что снилось, все, что радовало глаз, что
чтобы счастье поселилось в доме запросто у вас. Чтобы вы не обронили это счастье на лету, навсегда бы сохранили нежность, ласку, теплоту. Молодых, чем вы, прекрасней, в мире точно не найти. От души желаем счастья вам на жизненном пути. Дружно живите, друг друга любите, жизнь будет счастьем полна. Верность храните, деток растите, да все это пейте до дна. Чтоб жизнь молодую прожить не пустую, чтоб было о чем вспоминать. Желаю вам свадьбу свою золотую за эти слова. Горько! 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 Ура! Ура! Привет! Ждем в гости! И, дорогие ребята, поздравляю вас с одним из самых важных дней в жизни. Будьте счастливы, цените и любите друг друга. Главное – доверие и уважение. Молодоженам привет! Поздравляем вас со свадьбой, с этим знаменательным днем. Хотим вам пожелать добра, тепла, любви, самое главное – достатка, чтобы было деток побольше, конечно. Вот, любите друг друга всегда, цените, берегите, оберегайте и держитесь друг за друга. Вот, Артемка, молодец, выбор сделал отличный. Девчонка у тебя, жена теперь стала лучшая. Дашенька, поздравляю тебя, тебе достался лучший муж на свете. Также поздравляю ваших родителей, что они вырастили таких деток, что они такие, что вы такие красивые, что вы молодцы. Хочется пожелать молодым очень многого. Но в первую очередь хочется пожелать молодым, чтобы вы умели понимать и слушать друг друга. И тогда вам будет очень легко жить в своей семье. Помогайте друг другу каждый день. Слушайте, прислушивайтесь друг к другу. Цените, берегите, укрепляйте свою семью каждый день, свое гнездышко, свое семейное счастье. От всей души хочу пожелать вам, чтобы ваша любовь жила столько же, сколько и вы сами, а ваша жизнь была такой же бесконечной, как и ваша любовь. Пусть круг любви и удачи замкнется, как те кольца, которые вы сегодня одели друг другу. С праздником вас, мои дорогие! Горько, горько! Всем привет! В этот день хочу поздравить своих родных и близких друзей Артема и Дашу с этим замечательным днем, днем свадьбы. Наконец-то, как говорится, дождались того момента. Вы нет возможности присутствовать в данный момент на этом мероприятии, но от чистого сердца, от всей души хочу вас поздравить с этим днем, пожелать крепких, долгих лет жизни, достатка, любви, самое главное. Вы шли достаточно давно к этому всему. И сегодня вы осознанно приняли решение стать семьей, быть полноценной семьей. И хотел бы пожелать, чтобы своей жизнью, своими достижениями в семейной жизни вы показывали всем окружающим, нашим друзьям, которые не женаты, которые женаты, как нужно жить. И чтобы они, грубо говоря, вам завидовали. Всей души еще раз вас поздравляю. Горько,